Доброго дня, друзі! Я вітаю вас і запрошую вас до зеленої планети світу здоров'я і краси, світу, в якому ви самі можете дати собі раду. Сьогодні ми будемо це робити за допомогою нашої гості, директора мережі Фітоптек Світ здоров'я Марини Віталіївни Сущенко. Доброго дня. Добрий день. Пані Марина, ми з вами минулого разу говорили про те, що є, окрім ну, власне, якихось там медичних причин виникнення різних хвороб. Є ще 12 причин, на які ми маємо звернути увагу, коли ми е, хочемо зрозуміти, звідки насправді, насправді ця хвороба у нас взялася. І однією із важливих, і мабуть, першою головною причиною виникнення хвороб, ви назвали психологію, тобто психологію людини. Яка налаштована на певні речі, є навіть безліч анекдотів, які розповідають, як сумний чоловік їде в громадському транспорті, і він думає, там, яка у нього погана робота, яка у нього сварлива дружина, як все і поганий керівник у нього чи директор, і все таке інше. Оце він їде і про себе свариться, свариться. А янголохоронець у нього за плечима стоїть. Сумно теж позітхає, каже: ну що робити, як він тільки про це. И говорит, кем Ничего другого не хочет так, ничего этот другого, человек. Так. Да. И я э, поняла, что человек э, и вы и наоборот получает такие эмоции, которые в ней в семье есть. Которые хотите. Мы что хотим, так. то и получаем. По принципу, наверное, опять-таки, в библейском да. стучите и откроется. Вот здесь точно так же. Желайте или не желаете определенных вещей. И так у вас в жизни и произойдет к этому финалу mm -hmm. как раз вы придете в любом случае. Мы эту тему рассматриваем. Эта тема, конечно же, можно касаться абсолютно любых mm -hmm. сфер жизни, потому что действительно есть люди, которые вот везет, да, вот по, жи по жизни вот идешь, вот кажется, что перед ними расстилается прям дорожка. А думаешь, вот как бы чего ж так человеку? А потом обращаешь внимание на этого человека. Действительно, человек настроен всегда на положительное, он сам по себе такой источник доброты и порядочности, всегда придет на, на помощь, всегда поделится, практически последним. Или иногда человек, который вот то он обозлен, озлоблен абсолютно на всю жизнь. Он вот мне то, вот все. И по большому счету, очень часто он даже этого и не замечает. Конечно же, если мы особенно рассматриваем с точки зрения проблем со здоровьем, заболеваний различных. Как раз первое ⁇ это нужно бороться и убирать вот эти внутренние причины. Нужно убирать и бороться с вот этими страхами, с вот этими обидами и воспринимать себя как человека цельного, идеального. И здесь, конечно, есть очень многие аспекты. Мы знаем, что обязательно нужно из этих утверждений, они еще по-другому называются аффирмацией, убирать обязательно частицу «не». То есть если мы там говорим, к примеру, там, я не больная, то есть это неправильно, нужно говорить, я здорова, здесь можно точно так же сказать, я не толстая, то есть надо говорить, я худая, и по большому счету мы посылаем такую определенную программу в космос, есть очень интересная, много очень книг на эту тему, одна из моих любимых, это вот как раз автор Луиза Хи, у нее есть несколько их вариантов, их около трех или четырех, у нее там бесконечно эти издания пополняются, Одна из любимых моих книг, у нее просто все это расписано не просто так, но у нее детально выработана схема, как mm -hmm. раз не только заболевания и в основном с какими-то проблемами, с, каким, с какими негативами у вас она создана, но и плюс у нее есть очень замечательное упражнение, и как же с этим бороться, как, что mm -hmm. на что нужно поменять. И здесь очень много различных у нее примеров, то есть как нужно саморазвиваться, как нужно прощать обиды, как нужно настраиваться на положительное, медитация вообще очень хорошая, замечательная книга при том, что автор книги прошла довольно-таки сама непростую жизнь, то есть и развод родителей в маленьком возрасте, и изнасилование, и когда уже стала более... И оставила она, по своего ребенка в 16 лет, отдала, потому что не могла им заниматься. А перед этим ушла от мамы и отчима, потому что как бы отношения не сложились. Потом как будто пошла карьера вперед, но она работала известной манекенщицей и познакомилась с каким-то таким уважающим мужем, который вращался в тех же кругах. Но муж ее бросил, поменял mm -hmm. на другой. Потом плюс у нее случился рак. И вот после этого она уже начала осознавать, начала приходить, анализировать все и mm -hmm. все свои вот эти тру труды, работы. Она проводит большое количество лекций и публикует как раз книги, консультирует, и основа. Как раз вот ее трудов, собственный да, личный, опыт. Собственных личный опыт и как раз настройка она положительная на то, как себя нужно э, воспринимать. И если мы просто начнем, можно сверху, сверху вниз пойдем, то прежде всего это первое это голова. Голова, особенно лицо то, как нас воспринимают, как на нас смотрят, мы всегда, может, не сильно как-то, может, что-то там у нас дальше как-то, ну, вот с головой, особенно женщины, но не накрашенной выйти, это же что-то непонятное. Вот совершенно спокойно. Все, все, разные. Как раз вот если спокойно, значит, у вас и заодно как раз и с головой в порядке, и с мыслями, и с мировоззрением, с мироощущением, и с подготовкой. А если это у вас особенно дискомфортно, и как-то вот вы не можете это пережить, что как же на вас же люди посмотрят, вам нужно одеть какую-то маску. Как раз и показываю то, что вот как раз в плане головы, в плане каких-то эмоциональных составляющих возникают определенные проблемы. Если сверху идем опять-таки волосы. Волосы мы знаем много различных и магических, начиная от детских сказок, заканчивая да. в различными ну, колдунами, историями, да. Если немного просто коснуться этой темы, почему в, особенно в последние годы выпадают волосы, особенно, наверное, как и у мужчин, как и у женщин, особенно вот у женщин. Потому что это, опять-таки, с точки зрения Луизы Хей, ну, в принципе, вот я со многими ее позициями абсолютно согласна. Связано с тем, что мы берем на себя большой груз. И вот этот как бы груз мы должны нести, как раньше вот, наматывали да, волосы, выдерживали, были плотнее, чем канат, и мы очень много на себя берем какую-то ответственность. Особенно что касается женщин, они берут на себя какие-то мужские обязанности или мужские профессии. Вот это как раз связано, вот это такая иногда женщину смотришь и даже не, иногда не можешь вот понять, это мужчина или женщина. Вот с этим связано. Если говорить следующее заболевание,. Лор заболевания, к примеру, ушей. У нас уши чаще всего болят, особенно болят у детей. С чем это связано обычно? С тем, mm -hmm. что если посмотреть, вот у ребенка заболели уши, нужно проанализировать. А все ли у вас спокойно и тихо было в доме перед этим? Может у вас до этого были какие-то ссоры, скандалы, какие-то разборки, и вот ваш ребенок просто он отключается, он абстрагируется от этого, он просто не хочет это слышать, он не может там уйти в другую комнату или если он маленький, он не может выйти, к примеру, на улицу, чтобы это все не слышать. И очень часто как раз у маленьких детей и проблема вот с ушами как раз и возникает чаще всего в семьях у детей, которые вот часто и очень эмоционально mm -hmm. ссорятся и спорят. Не также это касается и заболеваний следующих, которые связаны с глазами. То есть очень часто мы просто ну вот не хотим чего-то видеть, не хотим чего-то что-то в жизни вот воспринимать или обращать на это внимание, или вот заняться своими какими-то проблемами. Притом это начинается, начиная с детского возраста и связано обычно с какими-то негативами, с тем, что происходит в семье и уже более возрастно более возрастные вот эти все проблемы, которые идут и дальнозоркость, и глаукома, и катаракта чаще всего она связана с тем, что человек, особенно уже наши пенсионеры, они боятся смотреть в завтрашний день, то есть им кажется вот что завтра уже будет что-то вот ну, непонятно что, то есть они и на пенсию не проживут и какие-то проблемы и mm -hmm. вот и с этим вот связаны как раз проблемы и опять таки безрадостная, скажем так, то есть они радостную картинку перед собой завтрашнего дня, они не рисуют, и как раз вот из-за того, что они не рисуют, не обращают внимания на это, как раз и возникают проблемы со зрением, особенно вот такие возрастные уже дегеративные вот изменения сетчатки, глаукомы, катаракты, особенно возрастные, связаны как раз с этим. Если ча частые головные боли, Чаще всего бывает от того, что человек себе чувствует неполноценным или вот неуслышанным. То есть его не воспринимают окружающие, или вот он думает, что что-то у него не так, как-то вот что-то с этим связано. Следующее ⁇ это шея, это ответственность как раз за гибкость мышления, вот если с этим проблемы, особенно... Это, наверное, касается, как раз начиная от детей, и проблемы вот и, и, с учи, и с уроками, mm -hmm. и с учебным каким-то процессом. И также если проблемы с горлом. Что кажется, что человек вот не имеет на что-то право. То есть он не имеет права голоса, к примеру, в семье, он не может высказаться, не может как-то. Очень часто он таит в себе, в себе вот это все молчит. И как раз с этим связаны данные проблемы. Если касается спины и позвоночника, во-первых, у нее есть очень хорошая даже схема по каждому позвоночку по заболеванию, и с чем это связано и как с этим работать, потому ну, что мы знаем, что очень часто исправляют или делают массажи в той же самой шейно-воротниковой зоне. И сразу мы и голова перестает болеть, и мы mm -hmm. намного лучше видим. И как раз с этим связаны, опять-таки, очень много проблем. Действительно, когда у нас что-то такое плохое, или вот мы грустные, мы сразу вот сутулимся, как-то хочется... Плечи, спря плечи да. Хочется спрятаться в какую-то вот раковинку такую, превратиться в улитку. И спина, это отвечает за нашу... У нас очень у многих, опять-таки, болит. Отвечает за то, что нам недостаточно определенной поддержки в нашей жизни, в каждодневной жизни определенной поддержки. И спина делится... На, на несколько отделов: вот верхняя проблема с верхними частью спины это mm -hmm. проблема с вашими обычно близкими, обычно с партнером, с мужем или с человеком, с которым у вас хорошие отношения, то есть он вас как-то не воспринимает, или он вас не понимает, или он вас не поддерживает чаще всего, с этим возникают как раз проблемы. Если средняя часть спины, чаще всего это бывает отношение, вот чувство вины, вот если даже не надо вот представить, какой там кто-то виноват или что-то вот пал, палками, да, вот позиция есть такая вот, чтобы палками бить по спине, и вот как раз вот эту сред средняя часть спины отвечает вот за вот это чувство вины, если мы чувствуем вот какой-то груз каких-то невыполненных задач, проблема возникает mm -hmm. как раз с ней. И нижняя часть, как ни странно, очень интересно, отвечает за денежные обращения, скажем так, за денежный поток. Поэтому если проблемы с этим как раз возникают, то следует обратить внимание, что что-то не то, или какая-то не такая денежная ситуация, или, к примеру, что-то там потеряли, какие-то деньги, или кто-то вам там, может, одолжил, не отдал. Вот чаще всего начинаются вот проблемы как раз в, это, в, этой в на этой, в чаще. Да. Если легкие, конечно же, легкие, мы дышим, мы наполняем себя жизнью, у нас дети рождаются, первое это они прочищают и, даёт, и, и дают нам знать о себе, это, конечно же, работа легкими. Легкие и проблема проблемы с легкими это страх за свою жизнь, страх за то, что мы не справимся с какими-то жизненными ситуациями, поэтому чаще вот как бы, если мы испугались или расстроились, да, то обычно как вот мы замираем на этом моменте. Мы забираем, mm -hmm. мы не можем дышать, дышать полноценно, равномерно. Следующее это, конечно же, сердце. Сердце, конечно же, символизирует любовь. И поэтому, наверное, очень многих в, и в возрасте, может, и молодых, проблема как раз с сердцем возникает от того, что нам недостаточно любят, даже если и любят, то может быть не настолько часто об этом нам говорят, насколько мы хотели бы услышать это. И кровотворная система, кровь отвечает за нашу радость в организме. То есть, насколько мы действительно знаем, что то есть, когда мы рады, нам кажется, вот, что все действительно кипит, бурлит, и кровь, и другие проблемы вот как-то отстают на, все, на, друг, на другой план. Проблемы с желудочно-кишечным трактом чаще всего как раз вызваны с тем, что мы очень боимся, как раз чувством страха и тем, что мы недостаточно хороши в глазах других. Может быть, на самом деле это и не так, но чаще всего как раз вот причина, связанная с этим. Камни в желчном пузыре или проблемы с печенью обычно показывают то, что у нас накопились какие-то горькие мысли или горькие обиды, или иногда мы не можем кого-то Простить, вот, настроиться, как-то она положительная. Обычно, не знаю, говорят, вы вот человек желчный, да, то есть он весь такой вот угу. злой, напряженный, обидчивый. Проблемы, которые уже возникают с нашими половыми всеми системами. То есть это и... Мочевой пузырь и половые органы, и задний проход у нас часто, чаще бывают с этим проблемы. Связаны чаще всего эти проблемы в том, что, опять-таки, вот интересная мысль, хотя американский автор, но я уже его перенаправила вот на нашу реальность, действительно вот с тем, что у нас нет, или во всяком случае у людей постарше, нет какого то полового вот воспитания, да, то есть говорили, что это плохо, mm -hmm. что там особенно детям очень часто говорят mm -hmm. и буквально mm -hmm. смотрите, mm -hmm. там не трогай, не тр не трогай, это нельзя, это плохо, mm -hmm. это грязно, это там еще ты как-то руки вымажешь, и вот как раз отсюда происходят вот эти все проблемы и мужские и женские одна из таких основ если э, очень интересно, вот тоже, то есть, с точки зрения яичников, яичники отвечают за невыраженные творческие способности. Водка. Поэтому, вот, да, интересно. Поэтому, опять-таки, один из вариантов, наверное, можно сказать, лечение, может, бесплодия, да, как раз заняться и тем, что недостаточно есть функция, яичники выполняют свои mm -hmm. функции, как раз заняться каким-то творческим саморазвитием, настроиться вот как раз на положительный какой-то момент. Может, кому-то хотелось, не знаю, там, рисовать или лепить, или вот как-то творчески себе высказаться. И вот этот застой, проблема как раз связана именно вот с творчеством творчеством. Если касается ног, Ноги ⁇ это главное наше направление, главный наш путь в жизни, поэтому куда и как болят ноги, действительно, если мы не хотим идти на работу, домой, и вообще утром вставать с кровати, просыпаться, проблемы как раз возникают у нас. Самое главное ⁇ это проблемы различные с нижними конечностями. То есть это может быть и варикозное расширение вен, вплоть до... Наростов, мозолей то есть все, что касается вот нижней части тела. Yes. Связано как раз вот с нежеланием вот как-то жить, стараться. Если по заболеваниям чуть-чуть пройтись, да, если мы говорим о ревматизм, это чаще всего происходит от того, что человек бесконечно себя критикует. Вот он как-то не может к себе относиться, доброжелательно, доброжелательно да? настроиться, поэтому как раз с этим и связано. И если, конечно, говорить о одной из проблем таких последнего времени, которая была и раньше, это, конечно же, опухолевое заболевание и рак. Прежде всего связано с тем, что внутри у человека скопилось большое количество каких-то обид каких-то вот таких вещей, которые не высказаны, которые вот все человек uh -huh. варится в собственном соку. Может быть, какая-то вещь, о которой он думает, произошла. Может и 10, и 20, и 30 лет назад, но вот мы до сих пор не можем это отпустить, мы не можем вот успокоиться, особенно mm -hmm. чаще всего как раз бывает у, у, у обидчивых людей или те, которые, ну, можно сказать, даже может немного злопамятные, те, которые вот помнят и боятся начинать с чистого листа. Вот здесь интересный пример, она сравнивает опухоль, с устрицей. Вот как устрица с маленькой-маленькой песчинки потом образовывают себе большую красивую жемчужину. Вот точно так же и мы из каких-то вот своих обид, из каких-то своих вот этих неприязни людей или чаще всего даже mm -hmm. самого себя накапливаем вот этот в себе нарост и образовываем в себе определенную опухоль. Если мы вот немного пропустили у груди, у нас очень много женщин имеют как раз проблемы и с мастопатиями, и различными проблемами. Мир, груди да, да, это большое количество. Почему чаще всего причина, если разбираться с этой точки зрения, то, что человек берет ответственность, вот она особенно как мама, если это грудь и равно ассоциируется прежде всего с материнством, она берет ответственность и за себя, и чересчур перебирают эту ответственность за своих детей. То есть за детей делается все. Не только дети маленькие, но они и подрастают, за них выполняются и уроки, и контролируются, то есть не дает, по большому счету, так продохнуть и расслабиться. Потом дети вырастают, решаются и материальные проблемы, и потом бесконечные скажем так, вмешательство в жизнь своих детей. То есть мы должны вот контролировать, и если мы хотим, чтобы избавиться от этого, как раз обратить на это внимание. Здесь есть такие интересные варианты, просто если мы немного по заболеваниям пройдемся. Да? Алкоголизм ⁇ чаще всего вероятная причина. Кому это надо? чувство тщетности, вины, несоответствия, неприятие собственной личности. И плюс еще в этой книге, чем она хороша, я думаю, что мы ее даже и по своим, если может кому-то интересно или у кого нет возможности в интернете ее посмотреть, оставим по своим точкам, кому интересно, можете найти себя. В принципе, это интересная такая настольная книга, потому что мало ли что с вами случилось, где-то ударились или травма, интересно найти и посмотреть. Вот совпадает, совпадает, ну вот, наверное, как она пишет, 99 95 так и есть. Здесь э, чем интересен? Нужен новый подход. Не случайны, да? Нет. случайности не понятно. Ну и все-таки они бывают. Иногда. Если здесь что, что хорошо, если есть проблема, она пишет, какой должен быть подход, то есть чем работать. Если мы говорим про алкоголизм, то есть, человек должен э, говорить себе: я живу в сегодняшнем дне, каждый момент приносит мне что-то новое, я хочу это принять, я хочу, чтобы я э, был цель что это моя ценность. Я люблю себя, я одобряю свои поступки, свои действия. Ну, то, то есть, есть... поменять каким-то образом установку вот да. той, которую вы говорили, на ту, которую предлагается. Вместо. Если часто бывает ангина или вот проблема, как раз идет обычно, э, потому что человек задерж... воздерживается от грубых слов или вот от желания вот высказаться. Не воздерживаться. Вот. Получается, во-первых, конечно же, не воздерживаться, во-вторых, прежде всего, ну не обязательно человеку в глаза это сказать, можно просто проговорить это про себя отдельно или как-то не знаю нарисуйте этого человека вы ему так это будет уже довольно-таки много здесь нужно что для себя какие, какие другие подходы какие установки я отбрасываю все ограничения обретаю свободу быть самим собой то есть человек не боится он не думает не говорит Геморрой, часто встречающийся это прежде всего Чаще, бывает чем хотелось, да. у людей это неумение избавиться от накопившихся проблем, обид или эмоций. Ну, действительно, вот оно как застопорилось и не идет. В принципе, здесь, наверное, геморрой, и можно сказать, и запоры, наверное, вот основа Одного примерно порядка. из одной же самой серии. И установка, которая должна быть. Мне легко и приятно избавляться от всего, что уже мне не понадобится в жизни. То есть здесь, наверное, стоит обратить внимание и на то, что не сконцентрироваться даже дома, убирать вот что-то лишнее, ненужное. И это тоже одна из причин, одна из таких психологических работок. Суставные ну да, Когда очищается пространство? А суставные рядом, да. проблемы и артриты и различные, мы их не будем всех озвучивать. Смысл примерно одинаковый. Чувство, что тебя никто не любит. Но действительно в возрасте mm -hmm. бывает, когда действительно вот как-то не хватает какого-то внимания. И плюс э, своя все время происходит самокритика и начинаются вот обиды. Вот почему мне не звонят? Вот дети не звонят, внуки не звонят. Надо брать и звонить себе и напомнить о себе. Это прежде всего из установок. Я есть любовь. Теперь я буду любить себя и э, одобрять свои поступки. Я с любовью смотрю на других людей. То есть э, перестроить, переделать вот это свое какое-то определенное мировоззрение. Если мы говорим о бессоннице, что нужно как себя утверждаться? С любовью, с любовью оставляю этот день и отдаюсь мирному сну, зная, что завтрашний день позаботится сам обо мне. И он, ну, конечно же, нужно настроиться о том, что он будет хороший, положительный, бронхиты и все респираторные заболевания. Это чаще всего нервозная обстановка в семье, какие-то опять-таки вот споры, крики и редкое затишье. Я объявляю о мире гармонии во мне и вокруг меня. Все идет очень хорошо. То есть постоянно себя убеж... не то что убеждать, постоянно себя настраивать. Ну я смотрю, что позитивный настрой это в общем-то практически вот в каждом из случаев это очень важно. Единственное, что меняется мотивация немножечко, но позитивный настрой это Конечно, самое важное. Конечно же, это самое важное и mm -hmm. самое главное, что в этих утверждениях обязательно нужно убирать частицу не. То есть, этой mm -hmm. частицы мы знаем, что ее не слышит космос этой частицы, поэтому, когда не болею, убирается, не получается болею. Когда там не плачу, соответственно, плачу. Mm -hmm. И точно так же ко всем другим позициям. То есть, нужно вот эти выражения, как мы в школе писали их, переделывали переводить, эти частички. Да, переводить, из отрицательных. вот нужно из отрицательных mm -hmm. обязательно все проводить, переводить положительные эмоции и не забывать, что любое заболевание, которое у нас есть, можно обращаться и, и, не знаю, и к психологам, если есть такая возможность. Но вот обратиться по минимуму вот к вот этой книге или книгам наподобие для того, чтобы переоценить свое состояние, себя, скажем так, простить, то есть обнулить. И потом уже настроить на положительный лад и уже к этому положительному ладу. Эм, уже, притянется, строить, уже да. притянется уже все новое да. и точно так же когда мы улыбаемся и радуемся обязательно замечать и стараться замечать каждый момент вот мы тоже едем в общественном транспорте да посмотреть на своих соседей на соседей которые едут или идут по улице и ловить себя на мысли что мы чаще всего обычно говорим ага что-то такое одето, что-то такое непонятно или как-то не так или что-то не так а здесь наоборот нужно обратить внимание на что-то яркое на что-то красивая, на положительная, на цветы, на деревья, на детей, на выражение лиц, на улыбки, если у вас человек сидит возле вас угрюмый, вы улыбнетесь, и он вам улыбнется в ответ, и заодно вы еще и, улыбка спасет мир, и, наверное, на это надо настраиваться, прежде всего себе улыбаться обязательно. Своему и в своему зеркале. отражению в зеркале, и своим близким, потому что мы как-то обычно выполняем, к сожалению, дома механическую часть, скажем так. А нужно, наоборот, вот, относиться и помнить, что это люди, которые живут живут с нами, и мы должны как раз заниматься созиданием. Я дякую вам за нашу сегодняшнюю зустріч. Она, мне кажется, надзвичайно важна, потому что, на самом деле, себя на позитивный лад, надвзячайно не просто, особенно в дни сегодняшнему, когда не не можно слушать выпуски новин, не можно просто пропускать все через себя, потому что ну вкрай, периодически, вкрай не периодически такие, это да. нужно ограничивать, это нужно тому, так, убирать тому, немного да. и все равно стараться на положительное настраиваться и верить в завтрашний день и то, что завтра будет лучше и пытаться и так, это так. делать уже сегодня, стараться что-то делать Ми голосуємо за позитивні налаштування. Дякую вам, Марина. Віталіна. На здоров'я. Дякуємо і вам, що ви були разом з нами. Позитивно налаштовуйте себе, себе пос собі, посміхайтеся зранку, вдень, ввечері і навіть вночі. Бувайте щасливі! Залишайтеся на нашому каналі. Хай щастить ефірі. побачимось.